Теперь мы поговорим про виджеты. Это все интерактивные элементы поверх трансляции. И мне даже удалось их найти списком, табличкой. Это такой, мы называем его магазин виджетов. И из самого распространенного это ссылки с ценой, бегущие строки, всякие голосовалки и всякие интерактивности. Что самое важное про виджеты? Конечно, и комментарии, и реакции, которые летят, это тоже виджеты. И вот самое главное про виджеты то, что все это, и комменты, и реакции, и кнопки, и голосовалки, это все не отдельные хардкодные решения. И что это все частные случаи более общего решения. Условно, сначала мы, как обычно, не знаю, если кому-то нужно добавить комментарии на сайте, то он идет, пишет, бэкэнд для добавления и удаления комментариев, потом пишет базу под комментарии и что-то еще. Но мы не можем позволить себе на каждый новый виджет делать столько работы. Поэтому можно сказать, что мы написали фреймворк для виджетов, который позволяет дописывать все новые с легкостью и абстрактно от основного продукта. То есть есть такая документация, которая занимает много, но ты ее читаешь, и все, ты можешь прикрутить новый виджет к потокусу. Это особенно полезно, когда мы говорим о клиентских продажах, когда есть клиенты, которые хотят себе кастомные виджеты, и им не нужно иметь доступ ко всему потокусу, и мы можем достаточно абстрактно работать с этими виджетами и дописывать новые. Что происходит в момент, когда нужно воспроизводить виджет? Вообще, виджет — это не просто HTML, это полноценный программируемый компонент на Vue. И существует единственная библиотека, которая умеет скачивать такие компоненты и вставлять их вот прямо в реальном времени, с некоторыми ограничениями, но тем не менее мы скачиваем компонент и вставляем его, монтируем в отдельный слой поверх трансляции. Какую информацию мы можем передавать внутрь этого виджета? Какие поля? Это поэтому пшеница. Во-первых, есть поля, которые заполняет редактор в сборщике контента. Это вот когда я показывал, что нажимаешь кнопку и заполняешь название, цену, ссылку и что-то еще. Для каждого из виджетов мы определяем свою сигнатуру. Помимо этого еще появляются технические поля, которые не заполняет редактор, они прокидываются самим плеером. Например, это информация о том, какой контент проигрывается. Вся информация о нем прямо сейчас. Это информация даже о самом этом виджете, на сколько секунд он поставлен в таймлайн. Это информация о известном расписании у плеера или даже о состоянии наведенности, ховера пользователя на плеер и другие. Зачем это нужно? Например, есть вот этот виджет с субтитрами. И он работает так, что скорость, с которой идет вот эта караоке-шкала, она вычисляется, она непостоянная. И получается, что для того, чтобы посчитать, с какой скоростью нам нужно двигаться, нам нужно взять весь текст, который у нас есть, и посмотреть, сколько времени у нас есть. Если редактор поставил этот виджет на 10 секунд, то он быстро-быстро проскочит. И, например, есть виджет с расписанием, который показывает несколько элементов расписания вперед. В расписании в него прокидывается, если это живая трансляция, не следующие контенты, и он показывает типа сейчас, далее, потом. Например, в контексте сборщика, когда у нас нет никакого расписания, мы работаем с одним контентом, то я люблю говорить, что он отражает немного нашу текущую реальность. И другие виджеты, в каждый прокидывается куча полей, какие-то заполняются, внутри все эти поля используются для программирования, и мы получаем интерактивный элемент.